Всем привет-привет! Меня зовут Наталья, и вы на канале Вышивальные истории. Спешу подвести с вами вместе итоги декады, второй декады июля, с 11 по 21 число она у меня продлилась. Ну так-то по 20. 21 мы собирались с природы, приехали домой, то есть 21 ничего не делала, видео я тоже не снимала. Ну давайте так, ну да, по 20, пусть по 20. Сегодня у нас 22 июля. И я хочу вам показать свои небольшие, совсем малюсенькие продвижения по итогу этой декады, по результатам. Двигалось у меня 3 процесса. И видео будет состоять из 2 частей. Вот сейчас я сниму немножечко продвижения по бисерной работе, потом готовый результат по Деду Морозу. А вторая часть идет, будет включение с моего отдыха. И там я тоже маленечко вышивала, буду показывать природу, и так чуть-чуть болталка. Итак, в общем, чтобы долго ничего тут не болтать, не рассказывать, потому что рассказывать особо нечего. Я показываю вам продвижение по моей работе. Называется «Зимняя фея», от группы в Одноклассниках «Рисуем бисером». Олеся Милованова, администратор группы, в общем-то, и девушка, которая собирает и комплектует эти наборы. Пришила, к сожалению, всего 616 бисериночек. Это примерно там где-то около 4 рядов. Ну вот, ручка у девушки почти готова. Ручка почти готова. Тут уже сейчас пойдет скоро фонарик. Вот рог уже такой у оленя. Но сейчас, вот сегодня, по крайней мере, я начну так продуктивно возьмусь за эту работу, что хочу вышить не 1000, а больше. Бисеринок, вернее, пришить. Всего в процентах я вышила здесь 32,4%. Почти 14 тысяч бисеринок, это то есть 13 916 бисериночек я пришила. С этой работы я, как говорится, не упираюсь, шью спокойно, то есть в размеренном темпе, в удовольствие, чтобы не было потом такого, что ах, как оно мне надоело, я не хочу больше сидеть через силу вышивать. Я так не хочу. В общем-то, вот так все скромненько, но они были. Сейчас я ее сложу, возьму с собой, и сегодня я этой работой займусь. И вторая работа, которую я вышивала и которая была мною закончена до моего отдыха. Это у нас получается 14. Так, когда я закончила? Я ее закончила, да, 14 июля. Это моя подушка от Деда Мороза. Так, как вам ее показать? Наискосок, что ли, положить? Ага, чтобы она так. Вот так вот, наверное, сделаю. Ой, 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 простите. Ну, вот так, больше никак. Очень-очень красиво. Да, я еще не успела ее постирать, погладить. Но я уже задумываюсь. Все-таки это будет подушка. Я задумываюсь уже о ткани. Ищу в интернет-магазинах. Мне нужен сюда кант. Мне будет нужна потайная молния. И еще внутренний чехол для подушки. То есть, чтобы мне ее потом, мало ли, не стирать всю, я сняла только верхний, вот с Дедом Морозом, постирала и убрала. Ну и тем более, не думаю, что прям так и часто придется стирать. Ну, так как подушечка будет стоять только в новогодние праздники. Ну, грубо говоря, там с 20 декабря, например, по 20 января. Вот так вот месяц. Вот такой красавец у меня вышит. Не замеряла размеры и даже сейчас не буду, потому что у меня нет под рукой ни линейки, ни картинки, ничего. Но вот такая чудесная красота у меня получилась. Это мой первый опыт вышивания. Ну как, что тут в принципе вышиваешь крестиком, ничего сложного. 10-я канва, ничего сложного. Ну вот еще подушки, конечно, я, по крайней мере, такие фигурные, рельефные, я не собирала. Это будет мой первый опыт. И подушечки у меня еще есть снегурочка, елочка, заказала тигренка, заказала панду. Есть еще несколько подушек, которые хочу заказать. В общем, тут глядя на одну девушку, которая вышивает тоже подушки. Блин, сейчас даже с головы вылетело, как ее зовут.
Не помню. Ну, я люблю ее смотреть. Мне она нравится. Она очень так это говорит, показывает. У нее, конечно, продвижения не очень такие, как сказать, серьезные, большие. Но она так у нее вот все ровно, по плану, равномерно у нее все идет. Вот я ее очень люблю смотреть, люблю слушать. И вообще болталку мне очень нравится. Вот, в общем-то, это мой второй результат. И третий результат будет. Это ягодка от Мона Лизы. Она у меня будет вот во второй части видео. Буквально там через минутку оно включится, через 2. Сейчас смонтирую, все поставлю. Так, кстати, чтобы закончить эту подушку Деда Мороза, мне пришлось вышить 3209 крестиков. То есть, грубо говоря, за 4 дня, даже можно сказать, что за 3, потому что 14 утром понадобилось мне 2 часа утром, чтобы закончить эту подушку. То есть вот получается по 1000 крестиков в день. Не напряжно. Ну, тут в принципе ничего сложного нет. Тут вышивался уже только мешок, нижняя часть мешка. Вот эта часть. Ну, веревочка туда и вот тут. То есть это все было очень быстро. Одним цветом все, потом вторым, потом третьим. И уже тут потом желто-оранжевый на кисточке. И все это было очень быстро. Да, результатом, конечно, я очень довольна. Меня очень радует, как получилось. Я как-то к пане вообще так осторожно относилась. В принципе, я наборы пановские не очень как бы это. Но тут, конечно, я очень довольна. Поэтому я к пане начала присматриваться. Может быть, что-то помимо подушечек я буду заказывать еще. Вот. Ну, согласитесь, что красиво. Красивый результат. Очень здорово. Очень здорово. Ну, теперь только осталось воплотить эту идею в подушку. Подушку. Тканчик надо найти, ткань. И, в общем-то, заняться этим. Ну, постирать предварительно, погладить. Вот, не знаю, буду нет укреплять ее флизелином. Посмотрю ли дублерином. Посмотрим. Но то, что так картины не будет, это точно это будет подушка. Куда мне эти картины весить больше даже не... Хотя мне, в принципе, подушки тоже ставить некуда. Но буду что-то думать. Ну так, в общем-то, смотрите, вот это все, что я вам хотела показать в первой части видео. То есть один финиш, одно небольшое продвижение и третья работа. Сейчас вы все увидите. Желаю вам приятного просмотра. Так, сегодня 16. У нас начинается отдых. Мы плывем на другой берег. Плывем, идем. Как правильно, плывем или идем? Идем. Мы идем на пароме на другой берег. Телефон не вроде. Ну, постараюсь. Предвкушение хорошего отдыха. Вот туда мы идем. Поэтому, если у меня что-то получится делать, все будет делаться на природе. Рукодельничать. Посмотрим. Это мы вот оттуда идем, обчалили. Я укусила оса. Так, мужа укусила оса. Ладно, включимся позднее. Классно. Вот такая у нас красота. И вот на эту красоту едем любоваться. Да, муж? Да. Да.
нас красивая природа. Вот мы уже в лесу. Я специально попросила, чтобы муж меня высадил. Хочу вам показать, куда мы заехали. Вон там впереди белая машина движется. А я хочу пройтись с вами и немножечко поболтать. Вышивку я с собой взяла. Будет у меня ягодки от Мона Лизы. Принтованная канва. Вроде бы все взяла, ничего не забыла. Взяла с собой еще книжечку почитать. Потому что планируем примерно здесь пробыть дней 5-6. Вот в такой вот глуши. И в прошлом году мы тоже сюда ездили. Но мы были всего 4... Что мы были тут? 2 дня полностью. То есть плюс день приезда, день отъезда. Но это не считается. Поэтому, ой, комарики, кошмар. Роем просто. Еще дождик прошел. Травка такая сырая. Деревья сырые. Может, поэтому и много из этого. Фу, облепили просто. Вот, на чем же я остановилась. Я с собой взяла набор, значит, от Мона Лизы, клубнички, там у меня принтованная канва. Ножнички вроде с собой взяла. Листочек, ручку, чтобы записывать количество вышитых крестиков. Постараюсь делать включение каждый день. Ну и так немножечко буду показывать, как мы обустроимся. Что у нас будет. Ну, сегодня нам надо поставить палатку, поставить шатер, приготовить костер. Сегодня у нас мяско мы хотели пожарить в честь прибытия. Поэтому, наверное, сегодня вышивки не получится. Но завтра, если позволит погода, если не будет дождя, то я все же повышиваю. Ну, опять постараюсь также сделать включение, показать вам красоту нашей природы. Просто дух захватывает. Мы так долго ждали этот отпуск, что просто муж уже, как только вчера пришла палатка, у него уже работа на ум не идет. Я ему сказала: все, давай, заканчивай работать, покупаем продукты, покупаем, что нам там еще необходимо, собираем аптечку и грузим вечером в машину. Вот. О, опять, кстати, мы приехали, и опять наше место занято. Наверное, поедем мы дальше. Опять, походу, те же люди, которые были в прошлом году. Ну, просто безобразие. Так, ладно. В общем, вот, посмотрели, да, где мы? Приду на берег, вам все покажу. Мы уже на отдыхе. Мы на другом берегу реки. Да, нас, конечно, отдых встретил дождиком. Но мы успели собрать палатку. Это у нас, кстати, муж лодку надул. Пока, ну, я не знаю, как что ей делать с этими лодками. Это его. Ой, кусают, заразы. Берег нынче у нас обмелел. Воду спустили, и поэтому вода ушла. Берег такой, видите, песчаный. Ну, такой относительно, конечно, чистый. Вообще классно. Очень классно. Погодка радует. Градусов, наверное, 24-25. Легкий ветерок. Но кусают нас кровососущие. Прямо такое спокойствие, такое миротворение. Как оказывается, хорошо отключиться, уехать, чтобы тебя никто не дергал, не трогал, ничего не просил. Просто спокойно для себя отдохнуть. Так, классно. Вот там сейчас будет солнышко. Кстати, я говорила, что тут люди были, когда мы подъехали
Они, конечно, после себя оставили очень много засранок, скажем так. Это наша ласточка белая стоит. Там где-то у нас, где-то, ну, за деревьями стоит палатка хорошая, шатер. Вообще классно, конечно. Даже вот, знаете, можно сесть на лодку, посидеть. О, я придумала, где можно вышивать. Вообще классно. Тут так удобно. Можно положить съем. Это очень твердо. И сидеть вот так. Тут тряпочку не надо, нам грязно. И сидеть очень удобно. Классно. Надо уже заняться вышивкой. Пойду готовить ее, доставать, раскладывать, настраивать себя на работу. Хоть чуть-чуть пока. Попробую попозже сделать включение. Если получится, если не получится, то уже завтра. Классно, вообще классно. И чем у нас хуже, чем на морях? Ничем не хуже. Вот такие вот твари нас кусают. Классно, небо голубое. Вообще здорово. Вообще здорово. Вот прям вот там на той стороне, где-то наш город находится. Ну, где-то там, далеко. А водичка шумит, так хорошо и спокойно. Никогда не думала, что буду любить такой отдых. Отдых на природе, в палатке, с костром. Но это моя вторая вылазка. В том году мы тоже ездили, но очень мало пробыли на природе. В этот раз решили около недельки себя побаловать таким отдыхом. Ну что, пойду заниматься. Так, ну вот, мы как-то вот так расположились. У нас крутяцкая палатка. Четырехместная, двухкомнатная с тамбуром. Вот. Тут уже мухи вовсю, пауты летают. Правая наша, левая там. Где-то сын спрятался. Угу, голос подает. Вот шатер у нас также. Машинка рядышком. Ой. Муж лег поспать. Сын у меня тоже отдыхает. Я слежу за костром. Вот достала вышивку. Как я говорила, Мона Лиза. Вышивка крестом на принтованной канве. Ножнички тут у меня рядышком на Ой, пальчики мои попали. Вот мои ножнички. Вот, к сожалению, забыла взять иголочки запасные. Если это у меня сломается или потеряется, то вся моя работа накрылась. Конечно, сори за фотофон, но куда денешься? Никуда не денешься. Вышивать-то охота, а условий-то особо нет. Поэтому именно буду двигаться. Надеюсь, будет двигаться у меня этот процесс. Вот. Так, сегодня у нас получается 16 июля. 16. И, наверное, декаду я закрою, как мы закончим с отдыхом. Вот так. То есть, наверное, эта декада будет чуть-чуть подлиннее, на день, на два. А третья будет, ну, может, на день покороче. Ну вот, в общем-то, так, тут закрою вот этот весь мусор. В общем, приступаю. Ну, либо сегодня сделаю включение, либо завтра. И посмотрим, что мне удалось продвинуть. Еще, кстати, так хорошо. Тут связь хорошая на природе. В прошлом году такого не было. Так что сейчас включу какое-нибудь кино. Пока костер горит, буду вышивать, пока солнышко еще светит. Кстати, какая у нас красота! Речка. Речка. Очень красиво.
Так, ну ладно. Все пока на этом. До следующего включения. Итак, снова включение. 17 вечер. Классный закат. У нас, конечно, был до этого сильный ветер. Был дождик. Причем с солнышком. Была такая шикарная радуга. И еще к нам приходила собачка. Да вот где-то примерно в метрах 800. Ну, видимо, частная территория чья-то. И там живет охранник. И у него есть собака. И, насколько знаю, этой собаке уже 21 год. Зовут ее Аня. Сегодня ночью она у нас пришла, съела печень. Муж специально приготовил печень. Купил, чтобы она у него протухла. Хотел сходить на сама. Конечно же, сом у нас обломался. Потому что Анютка пришла, у нас печень всю скушала. Потом она еще раз к нам сегодня приходила вечером. Мы положили макарон с тушенкой. Яйцо дали отварное. В общем, собака нас полюбила. Собака к нам ходит в гости. Хотя муж на это место уже ездит лет 20. Где мы сейчас находимся. Вот, и говорит, этой собаке уже 21 год. То есть, сколько он ездит, эта собака сюда приходит. Может быть, она помнит его. Может, что, я не знаю. Вот, в общем-то, меня мужики уторкались. Сын и муж легли спать. Время у нас 9:30 вечера. У нас сплошные приключения. Сегодня у нас утром сдох аккумулятор, потому что кое-кто забыл его. Вернее, кое-кто забыл заглушить машину на ночь. У нас сдох аккумулятор. Мы ее толкали метров 500 по лесу. Но Веста вообще неподъемная. Лада Веста. Ее очень тяжело толкать. Мы наплюнули на это дело. В итоге приехал у меня папа на лодке с другого берега. Привез свой аккумулятор. Не приехал, пришел на лодке, приплыл. Привез нам аккумулятор. Вот мужики мы сходили, сделали. Все поменяли, завели, поставили обратно свою. Теперь за машину отвечаю я. Ключи только у меня. В магазин вожу их я. Мало ли им там что-то захочется выпить или покушать. Муж у меня готовит кушать. Я смотрю за машиной и маленечко вышиваю. Ну, загораю чуть-чуть. А сын у меня занимается уборкой. У нас вот такое разделение. Мама на отдыхе, потом мама ничего делать не собирается. Итак, что же я навышивала? Конечно, вышивала я немного. Но я повышивала, то есть мы приехали 16 я повышивала, сегодня 17 вечер. То есть у меня где-то навышивалось, но примерно, вот я вам сейчас покажу, вот на фоне моря моя клубничка, где-то примерно 500 крестиков, потому что меня просто постоянно отвлекают, я сбиваюсь в подсчете, ну вот где-то так. То есть потихонечку процесс у меня идет. Еще до кучи у нас сегодня сгорел зарядник, я думала, все, кирдык. В итоге я выкрутилась, я сама его отремонтировала, я взяла таблеток фольгу, как-то там приспособила, вставила, и сейчас он у нас заряжает то у меня телефон, то у сына, то у мужа, у всех по очереди. Муж, говорит, ругается, сказал, куда-то мы приехали отдыхать, вы все в телефонах. Но что поделаешь, привычка, есть привычка, мало ли посмотреть новости, у кого что, какие новинки, и что есть новое в интернет-магазинах у производителей, как бы хочется это знать. Ну и даже посмотреть видео о вышивальных итогах, продвижениях, недельках, декадах, у кого что. Вот я так разговариваю и показываю тихонечко. То есть, видите, я одной рукой держу, вторая рука мне держит телефон, у меня тоже нет ни штатива, ничего, поэтому вот я не могу вам даже показать. Но у меня повышивались листочки. Начать маленечко серединку. То есть, это, обратите внимание, раз центральный верхний лист, по бокам листочки почти готовы. И тут еще почти 2 листочка готовы. Ну, может быть, мне завтра удастся повышивать. Надеюсь, завтра будет все без приключений. Хоть крестиков 200-300, то для меня это будет супер-пупер. Вот. Вот такой у нас отдых. Немножечко экстремальный. Спокойно у нас не обходится. Вчера муж спалил мясо у нас в казане на костре с картошкой. Что даже собака Анютка есть не стала. Сегодня у нас сдохла машина.
И сломался зарядник, что же будет завтра, даже страшно подумать. Но нам сказали, отдых не бывает без приключений. Поэтому вот, ладно, у меня хоть с собой вышивка есть. И я что-то могу поделать, потворить, чтобы хоть маленечко отвлечься. На работу я не звоню, ничего не знаю. Я принципиально ни с кем не связываюсь из города. Только мне звонит сестра, потому что она ходит, кормит наших кошек. У нас 6 кошек, 3 котенка и собачка. Она вот у нас ходит, кормит, смотрит, поливает теплицу, собирает огурцы. Вот. А так, как бы больше связь я ни с кем не держу. Я решила полностью отречься от городских дел. Посвятить маленечко себя отдыху. Конечно, психоза тоже сегодня хватило с машиной. Но, слава богу, все разрешилось. Ну, в общем, вот, я вам показала. Конечно же, мне это очень все нравится. Сейчас уже, конечно, поздно, 9:30 уже. Ой, фокусируйся. Очень красиво у нас тут. Вообще классно. Да, вот там квокают где-то впереди. Тут у нас где-то, да, на том берегу лодка. И вот там тоже лодка. Ну, вам, наверное, не видно. Сейчас, конечно, попробую. Ой, не знаю, видно вам, нет, но вот прям по центру лодка там квокает, она сама. Вот. Сегодня с мужем ходили, фоткались. Все так классно. Ну как фоткались? После того, как все решилось с машиной. Вот так. Костер у нас, машина. Машина. Там шатер. И торчит палатка. Так. Я не знаю, кому как, но мне такой отдых нравится. Жаль, конечно, что нет ничего такого спортивного, чтобы можно было поиграть в что-то там, в тот же мяч, в бадминтон, например. Получается, отдых такой немножечко пассивный, но, может быть, он такой и нужен. Вот наша шикарная палатка. Я сейчас пойду. Машина у меня шумит. Там маленечко заряжается у мужа телефон. Ага, все. Еще сейчас раз вам покажу. Лодка у нас лежит. На ней я и загорала маленечко. После, вернее, до дождичка. Вот такая красота. Так, ладно, попробую завтра, если что-то порукодельничаю. Ну, или, в принципе, показывать одно и то же место мне, как бы, вам не хочется. Хочется показывать маленечко продвижение. Но, может быть, будут включения. Расскажу, какие у нас еще были приключения в течение завтрашнего дня. Хотя приключений уже предостаточно. Ну, всем спокойной ночи. Пока-пока. Завтра встретимся. Итак, снова у меня включение. У нас 19 июля, было 9 вечера. Вот получается показать только вечернее время съемку. Вчера, к сожалению, 18 включиться не смогла. Ну, потому что был дождь. Были маленечко другие заботы. Тоже я не доставала вышивку, не вышивала. А сегодня удалось. Сегодня очень было солнечно, был жаркий день. Было 29 градусов. Мы опять съездили в деревню, купили по мороженке, купили хлеба, купили собачке сардельку Аньке. И я немного повышивала. А еще нам сегодня подогнали белый гриб такой большой. И муж у меня сварил грибницу. Вообще красота просто. В этом году первый раз поела грибницу. Да, конечно, приходится каждый раз вот так вот начинать свое включение с нашей речки. Ну, что, да, могут быть слышны шумы. Тут баржа прошла. Далеко тоже рыбаки рыбачат. Да, по воде все очень хорошо разносится. Вот такая красота. Вчера был такой дождь, потом была такая красивая радуга. Просто было классно.
Ну, в общем-то, я для чего включилась? Показать вам, что же у меня вышилось. Итак, та-дам! Да, видите, фотофон песочек, мусор на нем, может быть, у нас вода почему-то уходит и уходит, воду, видимо, спускают. Она еще ушла, наверное, метра на 3 вода от берега. 651 крестик я вышила сегодня, как бы так хорошо. Замечательно все получилось, было очень светло даже в шатре. Но вот единственное, что как бы все равно получается разница в цвете, в зеленом цвете с превью заявленным. Почему так, я не знаю. Либо китайцы ошиблись в мулине, либо, ну, то есть, вернее, они, наверное, скорее всего, мулине указали правильно, положили, наверное, по ошибке другие цвета, более блеклые. Вот получается то, что есть. Это вот цветоложе, или как он называется, ягодки. В общем, жопка я называю. Ага, муж крадется подслушивать, что я тут болтаю. Как называется хвостик у ягодки? Цветоложе? Не Что-то, не знаю. знает, смеется. Вот. Биологи из нас никакие. Жопа. Бессовестный. Вот. В общем-то, как-то так. Ну, посмотрим в целом, как будет смотреться вышивка готовая, как она будет выглядеть. Но пока на данный момент она выглядит так. Я сегодня доделала вот, в районе, где вот 90 стоит цифра слева, этот листочек. Доделала полностью серединку, справа листочек, вот чуть ниже магнитной игольницы. И чуть-чуть к низу ушла. То есть как бы хорошо продвинулась я тут получается, за 2 дня, за 3. В общем, 1151 крестик. Завтра опять обещают дождь. Вечером надо уже будет тихонько собирать вещи, потому что послезавтра мы отчаливаем домой. Может быть, завтра получится сделать включение, а может быть и нет. Пока не знаю. Но сегодня вышивать точно не получится. Надо еще придумать, приспособиться, где поменять, мне пяльцы переставить. Так что вот пойду переставлять и запаковывать обратно все в пакет. Беру в машину, мало ли будет дождь, чтобы не намокло ничего. Ну, в общем, вот если... Ой, пальчик устал. Если вот так издалека... Ну, пока нет ягодки, особо ничего не понятно. Но да, листочки, конечно, какие-то совсем бледные. Даже не жухлые, а совсем бледные. Ну, ничего. Ну, вот еще раз вам наша кама. Еще раз вам покажу. Да, вечер уже, конечно, ближе к 9. Солнышко заходит. Но справимся мы. А с чем справимся? С чем-нибудь. Ну что же, до следующего включения. Итак, сегодня у нас 20 июля. Времени где-то примерно, наверное, часа 3. Так, да, часа 3. Я вам хочу показать картинку. Напомнить, что я сейчас вышиваю на природе. Сегодня у нас последний день отдыха. Завтра мы собираемся и отправляемся домой. Ну, мы где-то так около недельки, 6 дней отдохнули. И это очень замечательно. Вот она, Мона Лиза. 3 клубнички. Это так напоминалочка. И сейчас я покажу. Так, у нас сегодня ветерок. Может все летать. Я переставила пяльца. То есть, как-то бы вам показать. Вот я переставила пяльца. То есть, видно, да? Ай, как все неудобно. Ай-ай. То есть, вот этот вот чашелистик, я его все-таки вот назвала вчера правильно. Вот он, чашелистик. У меня чуть-чуть не доделан. И вот как он выглядит на картинке. То есть он совсем тут зелененький.
у меня он получился очень-очень бледный. Но, видимо, все-таки, да, китайцы что-то напутали с цветами. Положили, видимо, не те цвета. Но распускать я уже ничего не буду. Переделать я не буду. Потому что красные ниточки, они все-таки яркие. Красный, розовый, коралловый. И я думаю, что будет это получше. Вчера я говорила, что я переставлю пяльца. И я их переставила. Кое-как, конечно, с горя пополам. Но я их переставила. И сейчас мне бы хотелось, конечно, сегодня это не получится. Вот эту часть я буду выводить полностью. Нижнюю часть ягодки. И потом пойду снова сверху. То есть надо будет вот эту часть доделать. Здесь вот. Тут у нас еще листик. Так, да, тут листик будет. Вот это тоже листик. И вот это листик доделать. А тут уже пойдет сама ягодка. А тут будет маленечко тень. Вот. Вот эту часть, наверное, я буду уже делать потом. Ну, посмотрю. По крайней мере, может быть, вот этим цветом завышиваю. Не знаю пока. Пока зеленым хочу доделать здесь. И перейти уже на другой цвет. Но я думаю, что включение, наверное, сегодня еще будет. Я постараюсь крестиков 200 вышить. Показать, что у меня получилось. И уже потом монтируется видео в очередной декаде у меня. Об июльская, второй декаде июля. И там уже как дойдет очередь в следующий раз этого процесса. Так я его буду вышивать, но уже в нормальных домашних рабочих условиях. Так, ну ладно, у меня вот уже, видите, иголочка готова с ниточкой. Я сейчас вышиваю вот этот вот значок с горизонтальной палочкой. Хочу полностью доделать и потом уже в общем, посмотрим. Постараюсь сегодня еще вам показать, что у меня получилось. Погодка у нас портится. Кама потемнела. Ветерок дует. Пауты собаки едят. Получается приятное с полезным у нас тут. Ну, в общем-то, все. Пока. Пока. Вот такие спартанские условия. Но вышивальщице все нипочем. Итак, на этом пока все. Еще раз всем привет. Опять начинаю свое включение вот с такой красоты. 21 июля. Мы уже собрались. К сожалению, я не смогла вчера нисколечко. Ну, вышло 60 крестиков, поэтому не посчитала нужным делать включение. Да и у нас часов, наверное, с 4-5 начался такой ураган, просто капец. Мы палатку стояли, держали, не палатку, а шатер держали. Так сверкало, так гремело, такой был сильный ветер. Даже не видно было вот этот берег, который, видите, его не было видно. Очень было страшно. И в итоге я ушла спать в машину. И всю ночь по машине дождь, всю ночь сверкает, всю ночь гремит. А сегодня очень-очень душно. Но все равно, я считаю, у нас отдых удался. Мы сюда приехали 15 или 16, я уже даже и забыла. Сегодня 21, мы отправляемся обратно. Так и получилось. Рукодельная декада. Туристическая вышивальная. То есть первую половину декады я вышивала. Я пришла с финишем в этой декаде. Хотя планировала финиш на последнюю, но я финишировала в этой декаде с подушкой Деда Мороза. В принципе, я вышила свою норму 1000 крестиков. Вот. Ягодки от Моны Лизы. Ну и чуть-чуть там 600 бисеринок пришила. Ну, 600 с копейками пришила я на Зимней фее. То есть вот скромненько, но все же они были. Но у меня ударно получилось вышивать Деда Мороза. Ударно просто я прям сама себе рада, что я смогла это сделать. И в этой декаде, в следующей, наверное, видео я буду снимать уже завтра, 22-го, отчетное видео. Смонтирую его вместе с природными вот этими вылазками. И в третьей декаде начну новый процесс. Какой пока
пока я еще сама не знаю. Классно так шумит водичка. Даже не хочется уезжать. Можно было бы, конечно, еще остаться на один день. Но мне кажется, немножечко тоже уже маленечко подустали. Да и что же, вот так. Такой получился у меня отдых, которому я очень-очень рада, что он у меня был. Что хотя бы 5-6 дней я не заморачивалась о работе, не заморачивалась о текущих проблемах. Я просто сидела, лежала, загорала, отдыхала, вышивала немножко. Ну да, без приключений не пришлось. Машина у нас, аккумулятор сдох, толкали мы ее. И застряли мы в лесу, но благо у меня муж водитель со стажем выехал. Чего настолько не было. В грозу-то мы попали, в ураган. Ну, не без приключений, как говорится. Ну что же, мы поехали на паром. Нам ехать где-то километров 15-20. На пароме я, наверное, уже не буду делать включение. Скорее всего, не буду. Потому что я вам уже показывала, как мы идем на пароме. Поэтому полюбуйтесь еще раз на нашу природу, на нашу гавань. Что же, всем замечательного отдыха. А я с вами прощаюсь. Ну и до новых встреч. Всем пока-пока.